Всем привет! Показываю свои работы, которые готовы на данный момент, которые почти готовы на данный момент. В качестве поддержания интереса к каналу, кому интересно, вот такой маленький ножик якутского типа. Сидит достаточно плотно. Весит всего 90 грамм. Такой маленький. Сталь ШХ-15. Обойма от подшипника. Это третий клинок мой. Второй клинок это мой. Первые и третий клинки разломались после закалки. Один удачный только остался. Вот. Достаточно неплохой рез. Не сильно заточен, так как это подарок одному подписчику. Рукоять у меня береза. Также пробовал его морилкой проморить. Получилось не очень хорошо. Общая длина у меня 174 миллиметра. Такой достаточно коротенький. Длина клинка 85 миллиметров. Ширина клинка у меня получается 22 миллиметра. Толщина по обуху до 4 миллиметров. Обух достаточно толстый оставил, так как ШХ-15 хрупковато на излом. Решил оставить чуть потолще. Это перестраховывался, это одна из первых работ. Еще и неопытный с ШХ-15. А как показывает практика, так как у меня разлетелись еще, из 3 клинков один живой остался. Рано мне еще к ШХ-15 переходить. Будем пока набивать руку. Толщина рукояти у меня вот так 32, вот так 26. Длина рукояти 92 миллиметра. Под небольшую руку. Спойлер под женскую. Сделан у меня темлячок. Такой небольшой из паракорда. Дол сильно ковать клинок не стал, так как наслышан, что он чувствительный к внутренним дефектам, флакеном, как это правильно называется, честно говоря, не очень знаю. Поэтому решил дол вот этот оставить от самого подшипника, от шарика. Выпрямил, оставил его как, грубо говоря, фальш-дол, особо он дол не ковался. Заточка односторонняя. Клинок для правши. Тест по резу показал достаточно хорошие результаты. В меру твердый. Рез мягенький, хороший. Мне достаточно нравится. Ножны. Кожа комбинированного дубления. Вкладыш липа. Ножны коротковатый сделал. Нож держался плохо. Пришлось добавить небольшую штуку вовнутрь, просверлить. И добавить полосочки из кожи, которые достаточно сильно уплотняют нож в ножнах, что способствует его удержанию внутри. Подвес сделал из кожи, такой плетеный, косичкой. Получился достаточно интересно. В месте крепления у меня просто узел, который завязанный, пропитанный данишем. Тоже, кстати, твердый стал достаточно. Такой цветочек получился. Ну и сам подвес достаточно интересный. В руке лежит достаточно удобно. Небольшой, компактный. Но даже с не такими небольшими ножами я бы не советовал по городу ходить на поясе, дабы избежать лишних вопросов со стороны правоохранительных органов. Если носите нож с собой, знаете, что нож этот не холодный, не стоит вступать в полемику. Скорее, больше времени потеряете. Лучше его убрать куда-то в сумку, в карман, так, чтобы не было заметно. Люди спокойнее, вам спокойнее. И меньше вопросов.